Друзья, ну что, всем привет, с вами снова Мадяр, я из Казахстана, и у нас с вами сегодня новый, такой скромненький мукбанг. Значит, как говорится, возвращение блудного сына на просторы Ютуба, часть 135, добрый вечер. И мы с вами сегодня едим пельмени, домашние, салатики разные, это из баклажанов салат, это из помидоров, скорее всего, и такая тут макалка, или как правильно назвать, здесь у меня майонез и аджика. Все, давайте начнем. Я пипец как голодный. Все это запиваю водой, потому что я слежу за фигурой. Да, давайте начнем. Значит, сразу извиняюсь, что у меня еда немножко далековато. Мы купили стол круглый. И теперь моя, значит, лампа не вмещается как бы под стол, да. Все, давайте, ребят, начнем. Пельмешки домашние. Знаете, не стал прям много отваливать, чтобы не сидеть, не давиться, а прям отварил столько, сколько я съем нормально. Салаты закрывала мама. Мамочка, за что огромное спасибо за ее золотые руки. Пельмени мы лепили вместе. В этот раз я резал их, как эти кругляшки жесть, куда, когда начинку кладут, побольше сделал. Думаю, эти маленькие прям неудобно лепить. Значит, почему я пропал, да? Спасибо, во-первых, вам, кто меня ищет, пишет мне в Инстаграм, что мне очень радостно. Потому что любому блогеру приятно, когда из одной площадки переходит в другую, да? Пельмешки огонь. Ну, в общем, изначально почему он пропал, потому что приболел. Потом пару дней восстанавливался, лечился. И только хотел выйти, снимать мукбанг, ну вот, извините, не к столу будет сказано, простите уж. Сильно высыпало на лице. И так у меня кожа проблемная, ну это и видно. И в этот раз прям очень сильно высыпало. И я думаю, ну что я буду выходить? Людям хочется аппетит, правильно? Поэтому отложил. Потом я занялся одним делом. Это я уже на следующий мукбанг расскажу, чтобы все вместе не клепать. Так неудобно разными приборами, конечно. Время час дня примерно. Ну, я утром позавтракал, как полагается. Врать не буду. Вы мне напишите, еда слишком далеко, да? Вообще не это, да? Не по теме, потому что у нас стол был другой, и можно было бы лампой прям залезть под стол, да? А у круглого уже такой функции нет. Поэтому вы мне напишите, буду что-нибудь думать. А может нормально, в принципе. В общем, вы мне напишите. Так что берегите свое здоровье. Когда элементарно болеешь, знаете, даже простуда элементарная, да? Тебе уже ничего не надо, честно говоря. Ни Инстаграм, ни Минстаграм, ничего нет. Просто охота лежать и спать, да? Пельмешки у нас из фарша. Фарш у нас семский, симпалатинский. Обалденно вкусный. Ну как фарш. Нам отправили мясо, мы там купили. И потом сами дома перекрутили. Потому что покупать готовый фарш, это, конечно, то еще занятие рискованное, так что вам тоже не рекомендую. Поэтому сегодня настроился. Думаю, нет, надо снять мукбанг, а то прям это. Давно меня не было, 2 недели аж.
И потом думаю, что приготовить. А смотрю, в морозилке лежат эти пельмени. Пельмени я обожаю. Даже, знаете, мне пельмени нравятся больше. Почему? Потому что, когда готовишь манты, там столько мороки. Ну, как, в смысле? Потом надо эту мантоварку мыть. Я мантоварку мыть вообще не люблю. Ее надо как обмазать маслом, да? Ну, мне мама так делает, и я этому научился. Ну, как бы обмазать, чтобы донышко не прилипало. Попки. А пельмени... Воду вскипятил, закинул, а-ля улю, как говорится, готово. Сиди и ешь. Что еще надо для счастья, правильно? Обязательно переходите в мой инстаграм, ссылочку я оставлю. Я вам уже, наверное, надоел своими призывами подписаться ко мне на страничку, но извините. В общем, вы же знаете, когда на улице было тепло, я ходил пешком, не скажу, что прям я хочу такую спортивную фигуру, да, конечно, лукавить не буду, но хотя бы дальше не поправляться, да. И вот ходил пешком много, когда было тепло, и у нас резко похолодало. Потом я думаю, а что делать теперь? Надо в тренажерный зал записаться. И, как всегда, все это откладываем, как говорится, в долгий ящик, да. И у нас в Астане, представляете, стало так тепло. Даже этого назютила ветра нету астанинского. Я думаю, пока буду ходить пешком, это хожу пешком пока что. На долгие расстояния. Ну, все равно, понятное дело, похолодает. Это же никуда, впереди зима, кажется. Зима близко. В зал обязательно запишусь. А то меня вообще разнесет. И так-то у меня попа, извините меня, жопа, да? Ну и живот, поэтому... Ну, знаете, я вообще легко отношусь вообще к проблемам во внешности. Это выбор человека. Если человеку нравится быть толстым, он толстый. Значит, он ленивый, как я. А то, знаете, есть такие умники. Ой, надо тебе худеть. Здоровье самое главное. Ну, понятно, все это уже знают, что это по 100 раз это все рассказывать, понимаете? Люди сейчас еще не тупые же, нормальные, адекватные, умные. Понятно, что лишний вес это зло. Начинают советы давать, сядь на диету. Этих диет, как знаете, много. Можно было бы другое слово употребить. А вы заметили? Я сегодня такой разговорчивый. Хотя мне так говорят, заткнись, Мадяр, много слишком говоришь, когда ешь. Ой, пельмешки обалденные, конечно. Ну вот. Лампа что-то у меня капризно не хочет работать. То включается, то выключается. Вообще живет своей жизнью, о которой я не в курсе, понимаешь? Надо мне сейчас Баужан видео снять как-нибудь. В общем, хочу снять видео на днях с шаурмы. Шаурму хочу, не могу.
покупать это не хочу, знаете, когда самому себе готовишь, это самому себе готовишь называется, знаете. Побольше мяса, побольше соуса, побольше овощей. И все. Только что варил пельмени и вспоминал, какие я вам фильмы рекомендовал, не рекомендовал, не помню. В общем, вчера посмотрел фильм, называется «Затаившись», 2014, по-моему, года. Ну, такой, знаете, не сказать, что шедевр кинематографа, такой джайский фильм. Моментами напряженной сцены много, но иногда меня бесит тупость героев фильма. Я понимаю, что это сценарий, это все выдумано, но, блин, иногда так раздражает вот эти вот мотивации и действия, как сказать, героев. Это просто... Вот, затаившись, могу вам посоветовать: неожиданная концовка, моментами напряженные сцены, и идет минут час 30. В принципе, недолго для фильма, да? Потом смотрели вы, я вам говорил, или нет, фильм «Дьявол в деталях». Интересная концовка. В главной роли Дензел Вашингтон и кто еще? И Рами Малек, который играл в «Богемской рапсодии», да? И получил, кстати, за него Оскар. Вот. Что еще за фильм я хотел вам рекомендовать, а? Не помню. Ой, ребят, в общем, я наелся. Пельмешки вкусные. Знаете, вот это такое состояние, когда ты не слишком прям наелся, но и не голодный. Прям мне так нравится. В общем, всем спасибо за внимание. Вот такой вот мукбанг получился. Увидимся на следующих мукбангах. Будьте здоровы, будьте богаты, будьте благополучны. Вообще самого-самого нам всего наилучшего. В комментариях напишите, как видок. Смотрите, вот я имею в виду, еда далеко находится, или нормально, или терпимо. Вообще напишите свое мнение, буду ждать. Всем пока. Пока-пока-пока-пока.